Ёптать, я как сяду? Так, нет? Не, погоди. Что значит похуй? Ха! Я хуею! Ребята, ну вы пиздец. У меня тоже. У меня тоже. Ебануться, блядь. Пиздец, ебашит хуй. Тут палки-то нормально? Не знаю, я уже ничего не знаю. По-моему, уже поздно, блядь. Ну, нос так-то у нас нагружен, нормально? Думаешь? Ты вот взял, сделал, как что я вернулся, блядь, я вот так буду. Чё? Не под рукой, что ли? Чё, снимает-то хоть нормально? Прямо? С Богом. Мама, прости. Мы ебанутые, может, вернемся, пока не поздно. Смотрите. Что там? Вот так вот? Как это? Так вот, выкидывай его нахуй, так вот. Ебаля. Давай, блядь. Чё давай? Бить. Сначала ты-то банишь, да? Если чё. Потом я, если чё. Вот нам на, вот смотри, в самую большую хуйню сначала. Потом направо. Налево. Ебать, поплыли нахуй. Да нет, всё, блядь. Жопа мокрая. Давай, давай. А палка все-таки согнула. К берегу беги, греби хули. Нихуя ты полетел зачетно. Мы оттуда только что ебанули. А, жара! Не выгребем? Давай, нет, правее чуть. Иди туда. Уа! Туда, Огонь! туда. Чему шару так? Жопа только мокрая.